Всем привет! И сегодня мы будем выживать без всякой помощи. Мы должны разделиться на две команды. Какой команде повезет, та и выиграла. Я буду с Монти, потому что он мой родственник. А я, значит, с Арчуком. Погнали. Так, сначала надо быть еды. Да. И выиграть. Оу, да. Только у меня один вопрос. Где ты видишь еду? Пока они там ссорятся, мы уже сейчас все быстренько бац-бац и готово. Ага. Пока они там водятся, мы уже пришли на место назначения. Пустыня Сахары. Классное место. Самое крутое здесь то, что можно выкопать любую яму. И в ней можно спокойно спать. А я больше люблю в траве спать. Ох. Кайф. Кстати, я только что вспомнила, что хотела сказать. И что же? Что здесь полно муравьев. Фух, наконец-то мы достроили дом. А я наконец-то принес вкусняшек. Отлично, давай пировать. Надо бежать. Поскорее от этого места. Еле оторвались. Ты чувствуешь это? Да. Как должно быть? Мы сейчас тихонечко дойдем и все. А как на самом деле? Строгий лошадь. Чувствую одного дилофазавра и монолофазавра, которые бегут от пустыни вместе с термитами. Твой нос брешет, честное слово. О, сколько лет, сколько зим. Если у тебя плохая память, я тебе напоминаю, прошло всего лишь пару часов. Ну и победили, конечно же, я и мой товарищ Арчук. С чего это ты взял, блохастый? Ну, по факту же вы к нам пришли, мы же дом построили, еды принесли, а вы лишь проиграли. Ах, проиграли, значит?